Всем привет! Вы на канале Фрайс. И сейчас мы будем смотреть очередной бюджетный ремонт кухни. Вот так я себя чувствую, когда первый раз в жизни записываю видео. На самом деле это капитальный ремонт всей квартиры, хрущевки. Начался ремонт с того, что я вынес все из квартиры, продал старую мебель, выкинул весь хлам. Сегодня, когда выдал свободный вечер, руки дошли разобрать кухню. Теперь, видимо, все свободное время я буду проводить тут, так как почти все этапы ремонта я собираюсь сделать сам и показывать их в своих социальных сетях. До разбора я планировал оставить эту кухню на первое время, но в процессе передумал. Не буду я эту кухню ставить даже временно. Ебал я ее маму. Поэтому кухня отправляется на помойку, а я разбирать квартиру дальше. Всем спасибо, всем пока. Это не вставлять.